Благослови, Владыко. Благословен Бог наш, всегда ныне и присно во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души истины, же везде сыся, исполняя сокровища благих и жизнеподателю, приди и вселися вны, и очистенный от всяких скверный, спаси блаже души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше, святый посети, и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, же и Сын на небесе, да светится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Восставши от сна, припадаем Ти блажи, ангельскую песнь вопием Ти сильне. Свят, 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 Иси Боже, Богородица, и помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Отодрай сна, воздвигмя, Иси, Господи, ум мой просвети, и сердце и усне мое отверзи, во еже пети Тя. Святая Троица, свят, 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 Иси Боже, Богородица, помилуй нас. И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Внезапно судья приидет, и коегожды деяния обнажаться, но страхом зовем в полуночи. Свят, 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 Иси Боже, Богородица, и помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. От сна восстав, благодарю Тебя, Святая Троица, яко многие ради Твоей благости и долготерпения не прогневался и на меня ленивого и грешного, ниже погубил меня со беззакониями моими, но человеколюбствовался обычно, и в нечаянии лежащего возмиг меня во еже утреннего Ти славословите державу Твою, и ныне просвети мои очи мысленные, отверзи моя уста, поучатися словесем Твоим, и разумейте заповеди Твоя, и творите волю Твою, и пейте Тя во исповедании сердечнем, и воспевайте все святое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и преподем Христу, Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и преподем самому Христу, Цареве Богу нашему. Помилуй меня, Боже, по велице милости Твоей, и по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое, наипаче омыми от беззакония моего, от греха моего очисти мя, яко беззаконие мое знаю, грех мой предо мной свыну, Тебе единому согреших лукавый пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во славе всех Твоих, и победишь негда судить идти, все бо беззаконие зачаты есть, и во грехах ради мя мать моя, все бо истину возлюбилась и безвестной тайной премудрости Твоя явил Мессии, окропиши мя и сопами очишуся, а мыши мя и паче снегу убелюся, слуху моему даси радости веселье, возрадуются кости смиренные, отврати лице Твое от грех моих и вся беззаконие моя чисти, сердце чисто созижди во мне, Божий, дух правовный в утробе моей, не отвержи мне от лица Твоего и духа Твоего святаго не отыми от меня, воздашь мне радость спасения Твоего, и духом владычным утверди мя, научу беззаконной путем Твоими нечестиви к Тебе обратятся, избави меня от кровей, Боже, Боже, спасения моего, возрадуется язык мой правде Твоей, Господи, усне моя твердишь, и уста моя возвестят хвалу Твою, яко аще бы восхотелось и жертвы дал бы хуба все сожжения не благоволивши, жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушенное и смиренно Бог не уничижит, ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да содержу со стен Иерусалимские, тогда благоволишь жертву правды возношений все сожигаемая, тогда возложат на алтарь Твой тельцы.
Верую во единого Бога Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и же от Отца рожденного прежде всех век, света от света Бога истина от Бога истина, рожденно, несотворенно, единосущно Отцу им же вся быша, нас ради человека нашего ради спасения, шедшего с небес и воплотившегося от Духа Святой и Марии Девы во человечшася, распятого же заны при Понтистем Пилате, страдавший погребенно, и воскресшего в третий день по Писанию, вошедшего на небеса, и сидящий одесную Отца, и паки грядущие со славой судите живым и мертвым, Его же царствие не будет конца, и в Духа Святаго Господа Животворящего, и же от Отца исходящего, и же со Отцем и Сыном споклоняемо и славимо глаголовшего пророки, во едину святую соборную апостольскую церковь, исповедую едино крещение, восставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Аминь. Боже, очисти мя грешного, яко николи же сотвори благое пред Тобою, но избави мя от лукавого, да будет во мне воля Твоя, да не осужденно отверзу уста моя недостойная, и восхвалю имя Твое святое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. От сна восстав полуночную песнь приношу Ти спасе, и припадай вопиюти, не дашь мне уснуть во греховной смерти, но ущедри мя распныся волю и лежащими в лености ускори восстави, и спаси мя предстоянии молитве, и по сне ночнем воссияй мне день безгрешен Христе Божием, и спаси мя. Тебе, владыка человеколюбче, от сна восстав прибегаю, и на дела Твои подвязаюся милосердием Твоим, и молюсь о Тебе, помози мне на всякое время во всякой вещи, и избави меня от всякие мирские и злые вещи, и дьявольского поспешения, и спаси меня, и веди в Царство Твое вечное. Ты, боиси мой сотворитель и всякого благопромысленник и податель, а Тебе же все упование мое, Тебе славу воссылаю, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи же многой Твоей благостью, великими щедротами Твоими, дал еси мне, рабу Твоему, мимошедшее время нощи сия без напасти прийти, от всякого зла противно. Ты сам, владыка, всячески творче, сподоби мя истинным Твоим светом, и просвященным сердцем творите волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божией силы всякие плоти, вышний живый на смиренный презирая, сердца же утробы испытуя, и сокровенный человек и яви предведы безначальный пресносущный свете, у него же не есть применение или приложение осенения, сам бессмертный царю прими моление наше, я же в настоящее время на множество Твоих щедрот дерзающее, от скверны к Тебе у стен Творими остави нам прегрешение наше, я же делом и словом и мыслью, ведением или неведением, согрешенной нами, и очистенной от всякой скверной плоти и духа, и дару нам бодрым сердцем трезвенную мыслью, всю настоящего жития ночь прийти, ожидающим пришествия светлого явленного дне, единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, вон же со славы судья всех придет, кому ж да отдачи по делам Его, да не падший обленившийся, но бодрствующий и воздвижение в дел не обрящимся готови, в радости божественный чертог славы Его совниде, и де же празднующий глаз непрестанный, и неизреченная сладость зрящих Твоего лица, доброту неизреченную Ты бы еси истинный свет, просвещай и освящай всяческая, и Тя поется тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим, Вышний Божий, Господи милости, творящего присно с нами великой же неследованная, славной же ужасной их жене из числа подавшего нам сон в упокоение немощи нашей, и ослабление трудов многотрудной плоти. Благодарим Тя, яко не погубилась и нас беззакониями нашими, но человеколюбцелась и обычно, и в нечаянии лежащины воздвиглась и во ей же славословите державу Твою. Тем же молим безмерную Твою благость, просвети наши мысли, очесай ум наш от тяжкого сна ленности восстави, отверзи наши уста, исполни я Твоего хваления, якода возможем непоколеблемо петь и же исповедайтесь о Тебе во всех и от всех славимо Богу, безначальному Отцу, со единородным Твоим Сыном, и все святым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь.
воспеваю благодать Твою, Владычице, молю Тя, ум мой благодати, ступать и праве настави путем Христовых заповедей, бдеть к песне укрепи, уныне сон отгоняющий, связано пленницами грехопадений, мольбами Твоими разреши, Богоневеста, в ночи мя и во дни сохраняй борющий враг, избавляющий мя, жизнодателя Бога родшую мешленными страстьми оживи, я же свет не вечерний родший, душу мою отлепшую просвети, о дивная владычная палата, дом Духа Божественно меня сотвори, врача родшую врачуй души моей многолетные страсти, волнующейся житейскую бурею, ко стезиме покаяния направи, избави мя огня вечнующего червя же злагой Тартара, да мя не виши бесом раду, ниже многим грехом повинника, ново сотвори мя обещавшего нечувственными при непорочное согрешение, странно муки всякие покажи мя, и всех владыку умоли, небесными улучите веселье со всеми святыми сподоби, Пресвятая Дева, услыши глаз непотребного раба Твоего, струю давай мне слезам пречистой души моей скверно очищающей, стенания от сердца приношу Тебе непрестанно, у сердца и владычице молебную службу мою прими, и Богу благоутробную принеси, превыше ангел мирского мя, превыше слития сотвори, светоносной сени небесной, духовной благодать во мне направи, руцы воздею снег похвалению, осквернены скверною, сенепорочная, душетленных мя пакостей избави, Христа прилежно умоляющий, Ему же честь и поклонение подобает, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Многомилостив, всемилости Божий мой Господи Иисусе Христе, многие ради любви шел и воплотился Иси, якода спасеши всех и паки спаси, спаси мя по благодати, молю Тя, ащебо отдел спасеши мя, несе благодати дарно долг паче, ей многие в щедротах и неизреченной в милости, веруя, бо мя реклы си, о Христе мой жив будет, и не узрит смерти вовеки, аще убо вера, я же в Тя спасает отчаянная, все веруй спаси мя, яко Бог мой, си Ты Создатель, вера же вместо дел да вменится мне, Боже мой, не обрящий бо дел отнюдь оправдающих мя, но та вера моя да давлеет вместо всех, та да отвечает, та да оправдит мя, та да покажет мя причастника славы Твоей вечная, да не убо похитит мя сатана и похвалится слове, еже отторгните мя от Твоей руки и ограды, но или хочу спаси мя, или не хочу, Христе спаси мой предвари, скоро погибу, Ты боиси Бог мой, чрево матери моей, сподоби мя, Господи, ныне возлюбите Тя, яко же возлюбих иногда той самый грех, и паки поработать и Тебе бесленности тошно, яко же поработах прежде сатане льстивому, наипаче же поработаю Тебе, Господу и Богу моему Иисусу Христу, во вся дни живота моего, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святые ангели, предстоя каянными души и страстной моей жизни, не оставь меня грешного, ниже отступи от меня за невоздержание мое. Не дашь место лукавому демну обладать и мною насильству смертного сего телесе, укрепи бедствующую худую мою руку и наставь меня на путь спасения. Ей, святые ангели Божии, хранители, покровители окаянной моей души и тела, вся мне прости и реки Тя скорбих во вся дни живота моего, и аще что согреши пришедшую ночь сию, покрый меня в настоящий день и сохрани меня от всякого искушения противного, да ни в коем гресе прогневуй Бога и молись за мя ко Господу, да утвердит мя в страсти своем и достойно покажет мя раба своей благости. Аминь. Пресвятая Владычица моя Богородице, святыми Твоими всесильными мольбами отжени от меня смиренного и окаянного раба Твоего, уныние, забвение, неразумие, нерадение и вся скверная, лукавые, хульные помышления, от окаянного мое сердце, от помраченного ума моего, и погаси пламень страстей моих, яко нищий есть и окаянен, и избави меня от многих и лютых воспоминаний и предприятий, и от всех дей злых свободи мя, яко благословенный си от всех родов, и славится пречестное имя Твое во веки веков. Аминь. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивное даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Богородица Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с Тобою, благословенна Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко спаса родила иси душ наших.
Молите Бога о мне, святые угодницы Божии, преподобный отче Амвросий, преподобный отче Сергии, преподобный отче Серафиме, святителю отче Николы, яко аз усердно к вам прибегаю, скорым помощником и молитвенником о душе моей. Господи, дай мне с душевным спокойствием встретить все, что принесет мне наступающий день. Дай мне всецело предаться воле Твоей святой, на всякий час сего дня, во всем наставь и поддержи меня. Какие бы я ни получал известия в течение дня, научи меня принять их со спокойной душой и твердым убеждением, что на все святая воля Твоя. Во всех словах и делах моих руководи моими мыслями и чувствами, во всех непредвиденных случаях не дай мне забыть, что все ниспослано Тобою. Научи меня прямо и разумно действовать с каждым членом семьи моей, никого не смущая и не огорчая. Господи, дай мне силу перенести утомление наступающего дня и все события в течение дня. Руководи моею волею и научи меня молиться, верить, надеяться, терпеть, прощать и любить. Аминь. Помяни, Господи Иисусе Христе, Боже наш, милости и щедроты Твоя, от века сущая их же ради, и вочеловечился Иси, и распятие, и смерть, спасение ради права в Тя верующих, претерпеть изволил Иси, и воскрес из мертвых, вознесался Иси на небеса, и сидишь одесную Бога Отца, и презираешь на смиренной мольбы всем сердцем призывающих Тя. Преклони ухо Твое, и услыши смиренное моление мне, непотребного раба Твоего, воню благоухания духовного, Тебе за вся люди Твоя приносящего. И в первых помяни церковь Твою святую, соборную и апостольскую, юже снабдел еси честною Твоею кровью, и утверди, и укрепи, и расшири, умножи, умири, и непреобориму адовыми враты вовеки сохрани. Раздирание церквей утеши, шатание языческое угаси, ересей восстание скоро разори и искорени, и вничтожи силу святаго Твоего Духа обрати. Спаси, Господи, и помилуй богохранимую страну нашу, власти и воинстве я, да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте. Спаси, Господи, и помилуй великого Господина и Отца нашего, святейшего Патриарха Кирилла, преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы православные, весь священнический и монашеский чин, и весь притчет церковный, я же поставил еси пасти словесное Твое стадо, и молитвами их помилуй, и спаси мя грешного. Спаси, Господи, и помилуй Отца моего духовного, и святыми его молитвами прости моя согрешение. Спаси, Господи, и помилуй родители моя, братья и сестры, и сродники моя по плоти, и вся ближняя рода моего и други, и даруй им мирное Твоя и премирное благая. Спаси, Господи, и помилуй старцы юные, нищие, сироты, и вдовицы, и сущие в болезни, в печалях, бедах же и скорбях, обстояниях и пленениях, темницах же и заточениях, изрядней же в гонениях, Тебе ради и веры православные, от язык безбожных, от отступник и от еретиков, сущие рабы Твоя, и помяни я, посети, укрепи, утеши, и вскоре силою Твоею ослабу, свободу избаву им подашь. Спаси, Господи, и помилуй посланные в службу, путешествующие отцы и братья нашу, и вся православные христианы. Спаси, Господи, и помилуй их же от безумием моим соблазних, и от пути спасительного отвратих, к делам злым и неподобным приведох, божественным Твоим промыслом к пути спасения паки возврати. Спаси, Господи, и помилуй ненавидящие и обидящие мя, и творящие ми напасти, и не остави их погибнуть и меня ради грешного. Отступившие от православной веры и погибельными ересьми, ослепленные светом Твоего познания просвети, и святей Твоей апостольстей соборной церкви причти.
Помяни, Господи, от жития сего отшедшие святейшие патриархи, преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы православные, во иерействем же и причте церковнем, и монашеством чине Тебе послужившие, и вечных Твоих селениях со святыми упокой. Помяни, Господи, души усопших рабов Твоих, родителей моих и всех сродников по плоти, и прости их вся согрешение, вольное же и невольное, даруя им царствие и причастие вечных Твоих благих, и Твоя бесконечная и блаженная жизнь и наслаждение. Помяни, Господи, вся в надежде воскресения и жизни вечной усопшие, отцы и братью нашу, и сестры, и зде лежащие, и повсюду православные христианы, и со святыми Твоими, и где же пресещают свет лица Твоего, всели и нас помилуй, яко благ и человеколюбец. Аминь. Подашь, Господи, оставление грехов всем прежде отшедшим в вере и надежде воскресения, отцам, братьям и сестрам нашим, и сотвори им вечную память. Подашь, Господи, оставление грехов всем прежде отшедшим в вере и надежде воскресения, отцам, братьям и сестрам нашим, и сотвори им вечную память. Подашь, Господи, оставление грехов всем прежде отшедшим в вере и надежде воскресения, отцам, братьям и сестрам нашим, и сотвори им вечную память. Достойно есть, яко воистину блажите Тя, Богородицу, пресноблаженную и пренепорочную Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую, без сравнения Серафим, без исления Бога Словородшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Владыка благослови. Молитвами святых Отец наших, Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас. Аминь.